В общем, Катерину я потеряла. Она подключила себе премиум, посмотрев на окружающий мир трезвыми глазами, и поняла, что пора тоже пилить сторисы. Я еще не так стара, в общем, приняла я решение. Да. Сделала над собой усилие. Вот, так что берите пример с Кати, подключайте Telegram премиум. Ближе к социуму. Да. Вот так вот мы сидим, ждем нашу группу, чтобы поехать обратно. Вот тут нас охраняют даже ребята с автоматами. А мы скоро поедем обратно к нам в отель.